pleasure, ladies and gentlemen, ABBA! Когда я учился в школе, к творчеству группы ABBA я относился прохладно. Для меня они были олицетворением эстрадной слащавости и приглаженности. Нельзя сказать, что с годами моя неприязнь к ABBA сменилась любовью. Скорее, мое новое отношение к группе можно назвать уважением и осознанием того, что свое место на пьедестале музыки этот шведский коллектив занимает более чем заслуженно. Вне зависимости от вкусов, я всегда ценил ярких мелодистов, а в этом отношении ABBA были явно на высоте. Их мелодии отличались разнообразием, изысканностью и цепко въедались в память на всю жизнь. Показательно, что многие рок-музыканты, от Джона Леннона до Бона из U2, относились к творчеству группы более чем благосклонно. А однажды в аэропорту к вокалистам группы Агнете и Фриде подкатил в Зюзю пьяный панк из Sex Pistols по имени Сид Вишес, чтобы уважительно поручкаться со шведскими барышнями, чем тех несказанно удивил. Даже пески времени не смогли выветрить популярность этой группы. Напротив, спустя 10 лет после ее распада, их сборник разошелся тиражом 20 миллионов экземпляров. Ни один предыдущий диск группы не продавался так хорошо. А в преддверии миллениума подмостки театров потряс основанный на песнях ABBA мюзикл «Мамма Мия». Триумфальное шествие, которое по миру достигло пика в 2008 году, когда на экраны вышел одноименный фильм с Мэрил Стрип и Амандой Сейфрид. В начале 70-х шведская поп-музыка считалась глубоко провинциальной. Попытки шведских исполнителей выйти на мировой музыкальный рынок даже с англоязычными песнями был сравним с подвигами Геракла. Единственной открытой площадкой для рекламы своего творчества в те времена был конкурс Евровидения. В 1972 году будущие Гераклы шведской музыки уже были укомплектованы в великолепную четверку. Надо сказать, что комплектация вышла более чем удачной, ведь группу объединяли не только творческие, так и личные отношения. Главными композиторами были мужчины Бенни Андерсон и Бьорн Ульвеус, а голосами и лицом стали их половинки Анни Фрид Лингстад и Агнета Фельдсток. Не стоит забывать и о продюсере коллектива Стиге Андерсоне, который не только продюсировал, но еще и непосредственно участвовал в создании песен. Первый успех на родине к ним пришел в 1972 году после записи песни «Людям нужна любовь». В июне 1972 года песня была выпущена на сингле, и это стало точкой отсчета группы. Надо сказать, что наша четверка стремилась попасть на Евровидение не один раз, но все никак не могли пройти отборочный тур. Перед конкурсом 1974 года они попробовали еще раз, и чтобы как-то выделиться из потока однообразных респектабельных баллад, группа решила написать ритмичную, радостную песню. Музыкой занимались Бьорн и Бенни, а создание текста взял на себя продюсер. По мнению Стига, ключевое слово песни должно было идеально ложиться на мелодию, содержать 3 слога и быть интернационально понятным. Вскоре он нашел подходящее слово – Ватерлоу. Именно в битве под этим бельгийским городом войска Наполеона Бонапарта были разбиты окончательно, и с тех пор слово «Ватерлоу» стало синонимом поражения. Это переносное значение и было использовано в тексте песни, где речь шла от лица девушки, которая капитулирует перед любовью парня. Нашлись, правда, и те, кто обвинял группу в том, что Ватерлоу – плагиат хита группы Foundation. На что Бенни парировал: тогда она похожа и на песню группы Supremes, все они обладают одной и той же ритмической структурой.
Композиторы Абба не раз заявляли, что если их песня оказывается сильно похожа на какую-либо другую, то она тут же отправляется в корзину. Однако в дни своей юности Бьорн Ульвиус не был так щепетилен и, играя в составе шведской группы Hootenanny Singers, безбожно передрал не что-либо, а советскую песню «Путь всегда будет солнце». Только у него она называлась «Gabriel». Gabriel, torka tåren när det grönskar i snåren. Skall jag komma med våren äntligen, Gabriel. Waterloo была записана в декабре 1973 года и победила на предварительном отборе в Швеции. Правда, по тогдашним правилам Евровидения, сингл с ней группа смогла выпустить лишь в начале марта 1974 года. Кстати, именно на обложке этого сингла коллектив впервые был пропечатан как ABBA. Эта лаконичная аббревиатура была составлена из первых букв имен участников: Агнета, Бьорн, Бенни, Анни Фрид. Правда, тогда еще рядом в скобках печатали и старое название – незатейливое и громоздкое. А в результате премьера Waterloo на Евровидении, проходившем в британском городе Брайтон, произвела настоящий фурор. Посреди медляков и официозных вечерних платьев на сцене возникли жизнерадостные молодые люди в лучших традициях глэмового стиля. Яркие переливающиеся костюмы, клёши, туфли на высоченной платформе, даже дирижер струнной секции, и тот был наряжен в костюм Наполеона. Причина, по которой группа выбрала именно эти костюмы, может вас удивить, поскольку она не имела ничего общего с выделением на сцене или следованием трендам. Вместо этого группа выбрала костюмы, которые они никогда не могли бы надеть в своей обычной жизни из-за уникальной статьи шведского налогового законодательства. Так, следуя закону, разрешалось списывать костюмы для целей налогообложения, если их нельзя назвать повседневной одеждой. В своем интервью Бьорн как-то сказал: «По-моему, в те годы мы выглядели чокнутыми. Никто не мог быть одет на сцене так плохо, как мы». Кстати, ABBA всегда считали Британию, а не Америку, штаб-квартирой поп-музыки. Поэтому безумно обрадовались, что их песня-победительница тут же возглавила британские чарты. А в 2005 году, когда Евровидение праздновало свое 50-летие, Waterloo была признана лучшей песней за всю свою историю. И не мудрено, много ли вы можете вспомнить участников этого конкурса, чья слава не ограничилась одним хитом. Если вы вспомнили, напишите об этом в комментарии. Следующей заметной песней группы стала I Do, I Do, I Do. В Британии она заняла лишь 38 место, зато имела большой успех в других странах. Именно благодаря этой песне в Австралии началась настоящая апомания, ничуть не уступавшая по накалу битломании. Но эталонный стиль Аббы выкристаллизовался в другой песне. Написана она была той же троицей: Бенни с Бьорном, композиторы, плюс Стик, мастер придумывать для песен эффектные и интернациональные названия. Текст песни SOS особой глубиной не отличался, но зато мольбу влюбленной девушки о помощи Агнета передала очень трогательно и убедительно. А в этой песне уже были все составляющие классического Абба стиля. Сложные аранжировки вместе с запоминающимися красивыми мелодиями, контрасты и перепады звучания, некая интеллигентность исполнения и слаженное хоровое пение. Добиться последнего Агнете и Фриде с их сопрано и меццо-сопрано было ох как нелегко. Девушки вспоминали, как мужья довели их бесконечными дублями во время записи этой песни до настоящего изнеможения. Несмотря на то, что песня была явным шедевром, музыканты повели себя осторожно и сначала поместили песню на вторую сторону сингла. Однако слушатели полюбили именно вторую сторону, и на очередном сингле песни отвели уже ведущую роль.
В результате группа отметилась в истории еще и тем, что на этом сингле оба слова «ABBA» и SOS являлись палиндромами, то есть одинаково читались с обеих сторон. Теперь уже всем стало ясно, что группа из Швеции не однодневка и имеет большие перспективы в мировой поп-музыке. SOS стала вторым хитом ABBA, пошедшим в британский топ-10. Эту песню очень любил Джон Леннон. Пит Таунсенд вспоминал, как во время гастролей ехал в австралийском такси и услышал по радио эту песню, показавшейся ему тогда настоящим бальзамом на душу. Была на альбоме 1975 года еще одна песня, которая не только вошла в золотой фонд шведского квартета, но и дала название знаменитому мюзиклу и фильму. Речь, конечно, идет о композиции «Мамма Мия». В начале официального видео к этой песне мы видим движение молоточков пианино, но на самом деле характерный звук, напоминающий падение капелек, издает другой, более экзотический инструмент – маримба, нечто вроде ксилофона, только с резонатором. На маримбу Бенни Андерсон наткнулся чисто случайно, когда бродил по стокгольмской студии «Метроном». По его словам, именно маримба придала песне необходимую изюминку и завершенность. Впрочем, в песне хватало и других ухищрений. Бенни говорил, что это была первая сложно аранжированная песня Аббы, где у каждого инструмента была прописана своя оригинальная партия. Обычно песни у Аббы строились по привычному образцу, более сдержанный куплет и взрывной насыщенный припев. Но к «Мамма Мия» этот прием не подошел, поэтому музыканты сделали наоборот, построили контраст за счет более камерного припева, где звучали лишь пианино, маримба и голоса. Текст песни, как обычно, отдали на откуп продюсеру Стигу Андерсону. И еще одной характерной чертой Аббы было и то, что даже грустные тексты часто все равно звучали у них мажорно. Вот и слушая «Мамма Мия», трудно представить, что речь в ней идет о несчастной девушке и ее разбитом сердце. Интересно и то, что отдельные музыкальные композиции становятся в разы популярнее, чем альбомы Абба. А сингл с этой песней наконец-то позволил Аббе завоевать вершину британского топа. Далось ей это нелегко, ведь с первого места пришлось сталкивать знаменитую богемскую рапсодию группы Queen. Интересно, что у Аббы и Queen была еще одна точка пересечения. Они были, по сути, одними из первых групп, которые сознательно стали себя раскручивать посредством видеороликов, а не только выступлениями во всяких телешоу, как было принято. Для Аббы это было особенно важно, ведь в начале своей карьеры они почти не гастролировали. Тут-то и пригодились видеоролики. Собственно, благодаря им группа подняла настоящую волну истерии аж на другом конце света в Австралии. Режиссером почти всех классических клипов группы был будущий оскароносец Лассе Халльстрём. MTV тогда не было, поэтому на съемки видео выделялись весьма скромные средства. Лассе пришлось выкручиваться, и он сделал упор на особых ракурсах съемок. Самой знаменитой фишкой стал прием, когда одновременно снимались два лица. При этом одно из них было повернуто в фас, а другое в профиль. Кстати, впервые этот фирменный ракурс был задействован именно на видео к «Мамма Мия». Любопытно, что до 1976 года вокалистки Аббы Агнета и Фрида продолжали выпускать свои сольные шведскоязычные альбомы, хотя их материал писался теми же Бьорном и Бенни. Именно на сольнике Фриды 1975 года впервые появилась красивая баллада под названием «Фернандо». Песня была так хороша, что музыканты решили переписать ее на английском языке и выпустить под маркой Абба. Шведский текст был написан тем же самым Стигом, но Бьорну он категорически не нравился. Это была очередная любовная лирика, обращение девушки к своему латинскому любовнику. По воспоминаниям Бьорна, лирика была настолько банальна, что я не хотел использовать ее. Но я оставил имя Фернандо и долго и упорно думал, что это за Фернандо.
Однажды ночью я прилег на причале и посмотрел вверх на звезды. И в памяти внезапно всплыл образ Фернандо, старого борца за свободу. Я представил двух старых товарищей по гражданской войне в Мексике, которые сидят и вспоминают о прошлых деньках. Можно долго спорить, какая из песен Аббы лучше, но какая самая известная, сомнений нет. Dancing Queen до сих пор с завидным постоянством звучит в бесчисленном множестве кинофильмов, а также на свадьбах и вечеринках. Песня была так искусно аранжирована и сведена, на это ушло, кстати, целых полгода, что впоследствии никому, если верить самим авторам, не удалось в точности воспроизвести звучание оригинала 1975 года. Бьорн и Бенни сразу поняли, что создали нечто особенное. По воспоминаниям Фриды, моей любимой песней всегда была Dancing Queen. Я думаю, что это настоящий шедевр. Я помню, как Бенни вернулся домой с пленкой, на которой был записан трек аккомпанемента, и проиграл мне. Мелодия показалась мне такой красивой, что я заплакала. Что касается названия «Танцующая королева», то оно вызвало немало кривотолков. Повод для них дали сами члены Абба, когда 18 июня 1976 года выступили с этой песней перед шведским королем Карлом XVI Густавом и его будущей невестой Сильвией Сомерлат, аккурат за день до монаршей свадьбы. Однако музыканты не раз заявляли, что песня была задумана чуть ли не за год до свадьбы шведской королевской четы, а ее название – это просто метафора. Говорят, что и британская королева Елизавета на какой-то дворцовой вечеринке говорила: «Я всегда стараюсь танцевать, когда слышу эту песню, потому что я королева и люблю танцевать». В 1976 году песню вместе с альбомом Arrival отыграли по полной. Arrival стал первым альбомом квартета, вошедшим в американский топ-20, а песня первым и единственным хитом номер 1 в США за всю историю группы. Кстати, на сингле с этой песней название Абба было впервые напечатано зеркально отраженной второй «Б». Подразумевалось, что каждая мужская буква развернута к своей женской половинке. Мне почему-то кажется, что в СССР наибольшую известность имела все-таки не Dancing Queen, а песенка со знаменитым рефреном «Money, money, money». Также мне кажется, что именно после нее в обиход советского человека вошло это английское наименование денег. Недаром в мультике про капитана Врунгеля тут же появилась песенка «Манны, манны, манны, мы не просим каши манны, мы достаточно гуманны и нежны». Манны, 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 мы не люди, а карманам, как известно, денежки нужны. Героиня же песни жалуется на бедность и мечтает найти богатенького жениха, потому что этот мир для богачей. В общем, простая констатация факта, сегодня хорошо известная и нам. Музыка к песне звучала драматично и театрально, поэтому основной вокал отдали Фриде, которая в юности имела опыт работы в кабаре. Свою роль она отыграла отлично. Бенни даже считал композицию лучшей песней альбома Arrival. А Лассе Хальстрём до сих пор считает клип к этой песне своим лучшим видеороликом для Аббы. Хочу сделать небольшое отступление. Отец Анни Фрид был немецким солдатом. Когда Анни Фрид была ребенком, их с матерью убедили, что Альфред Хазе погиб на обратном пути в Германию из Норвегии, так как его корабль затонул. Позже и мать девочки умерла от почечной недостаточности в молодом возрасте, всего в 21 год. Линдстад воспитывала бабушка в Швеции. Всю жизнь Анни Фрид считала себя сиротой. Однако все изменилось в 1977 году, когда немецкий подростковый журнал «Браво» опубликовал полную биографию певицы, включая имена ее матери и отца. Увидев это, сводный брат Анни Фрид спросил своего отца, был ли он когда-либо в Норвегии во время войны, и тот признался, что был. Несколько месяцев спустя он связался с Линдстад, и семья впервые встретилась спустя столько лет.
Ну а теперь вернемся к музыке. Замысел очередного хита группы зародился в голове Бьорна Ульвиуса во время утренней пробежки. Бьорн так любил бормотать себе под нос нечто вроде «ТКЧ-ТКЧ», что в итоге задумался, а не сделать ли из этой речевки полноценную песню. Бессмысленная ТКЧ превратилась в «Take a chance on me» и определила остальной текст. «Милый, я все еще свободна, дай мне шанс». В США эта песня не смогла забороть танцующую королеву по позициям, но зато превзошла ее по объему продаж, став самым коммерчески успешным американским синглом Аббы за всю ее карьеру. Одним из горячих американских поклонников группы оказался сам Джон Маккейн, республиканский претендент на президентский престол. Во время своих предвыборных боданий с Обамой он даже хотел сделать эту песню официальным гимном своей кампании. Однако Абба, возможно специально, запросила у политика такую сумму, что тому пришлось отказаться. Вообще, Абба довольно неохотно отдавала свою музыку на растерзание чужим исполнителям. Первое официальное разрешение использовать аббовский сэмпл получила в 1996 году группа Fugees для своего хита Rumble in the Jungle. А в 2005 году, благодаря сэмплу, переживает свое второе рождение другой диско-хит Аббы «Gimme, Gimme, Gimme». Виновницей этого выступила сама Мадонна, которая долгое время окучивала Бенни и Бьорна, умоляя дать ей разрешение использовать броский проигрыш своей песни. Насколько я понял, обе стороны сошлись на том, что певица обязывалась распространять на своих концертах сборник Абба Gold. Мадонна не прогадала. Сэмпл из Аббы стал изюминкой ее песни и, подобно вирусу, засел во многие головы. Впрочем, многие прекрасно знали этот сэмпл и без всякой Мадонны. Еще в 1979 году «Gimme, Gimme, Gimme» — своеобразная мольба одинокой женщине послать ей хоть какого-нибудь мужика на ночь — стала номер 3 в Британии. Обычно название альбому дает одна из его песен, но в случае Super Trooper вышло с точностью наоборот. Я считал, что это словосочетание означает что-то вроде супертрупа, но оказалось, что так называют самый большой софит, который используют для освещения стадионов или цирковой арены. Собственно, название определило и тему обложки пластинки, где Абба предстает под светом софита в окружении всяческих акробатов, фокусников и прочих циркачей. А вот песни с таким названием вполне могло бы и не быть. По чистой случайности, в самом конце работы над альбомом Бьорн и Бенни сочинили еще одну мелодию, на которую опять-таки по чистой случайности хорошо легла фраза «Super Trooper». Бьорн этому совпадению не слишком обрадовался, ибо плохо понимал, что можно сочинить о каком-то дурацком прожекторе. В итоге софит стал символом гастрольной жизни группы, о чем и пелось в песне. Участники Абба давно хотели написать свой новогодний хит, и первая версия будущего хита называлась не совсем серьезно «Папа, не наклюкивайся на Рождество». В итоге красивую мелодию решили на шутки не разменивать, а сделать вещь лиричную. В ноябре 1980 года Happy New Year нашла свое место на второй стороне пластинки Super Trooper, хотя Абба и сняли для песни промо-клип, синглом в англоязычных странах и родной Швеции она так и не вышла. Когда на шведском радиошоу двух девочек-подростков попросили оценить материал нового альбома Аббы, те сильно раскритиковали именно Happy New Year, назвав песню коммерчески спекулятивной. Фриде Лингстад пришлось даже оправдываться, мол, песня сочинена еще в январе-феврале 1980 года и записана в апреле, то есть задолго до новогодних праздников и самого альбома Super Trooper. Со временем стало понятно, что Абба создали не коммерческую однодневку, а настоящий неувидаемый хит. Кто только не перепевал эту песню.
В 1999 году песню переписал подростковый коллектив A-Teens, представлявший собой шведский проект, заточенный именно под перепевки песен Абба. Участники самой группы решили тоже не отставать и к «Миллениуму» записали свою новую версию песни. Текст остался прежним, лишь 89 год поменяли на 99. Happy New Year, Happy New Year, may we all have a beer. История последнего большого хита Абба «The Dinner Takes It All» не только интересная, но еще и в чем-то символичная. Как известно, квартет состоял из двух супружеских пар – Бьорна Ульвиуса с Агнетой Фельдстак и Бенни Андерсона с Фридой Лингстад. Хотя к началу 80-х Абба сохраняла творческую монолитность, в личном плане ее единство трещало по швам. Первым распалась пара Бьорна и Агнеты. Еще в 1976 году, когда вышла Knowing Me, Knowing You, первая песня группы о разрыве семейных отношений. Бьорна спрашивали: «У вас с Агнетой все в порядке?», на что тот убедительно просил не связывать напрямую лирику песен и жизнь ее автора. Однако через 3 года подобные вопросы обрели реальную почву. Последней каплей стала ссора по поводу гастрольного тура. Агнета хотела побыть с маленьким ребенком и отказывалась ехать, а Бьорн, для которого дела группы стояли на первом плане, этого не понимал. В результате в 1979 году, после 8 лет семейной жизни, пара официально развелась. Как раз в это время у Бьорна и Бенни появилась отличная мелодия. Однако первая аранжировка, быстрая и положенная на жесткий ритм, авторам не понравилась, и песню на время отложили. Некоторое время спустя Бенни пришла в голову идея обработать ее в духе французского шансона с нисходящей партией фортепиано и более свободной структурой. Недаром поначалу Бьорн даже напел на эту мелодию некую бессвязную рыбу на французском языке. Ну а вечерком решил устроить мозговой штурм, засев дома с фонограммой песни в одной руке и бутылкой виски в другой. Ему явился образ человека, грустно бродившего по пустому дому, где уже убрана вся мебель, и процесс, как говорится, пошел. Пошел он так хорошо, что бутылка опустела прежде, чем Ульвиус закончил текст. Бьорн и Бенни сразу осознали, что создали нечто особенное, и единодушно решили, что песня станет первым синглом альбома Super Trooper. The winner takes it all, the loser standing small. И интересно, что сначала Бьорн сам пел эту песню, и нашлись даже те, кто убеждали его и дальше ее петь. К счастью, этого не случилось, и основной вокал отдали Агнете. Когда она впервые услышала текст, то так растрогалась, что пустила слезу. Правда, ситуация выглядела немного неловкой, учитывая недавний развод. По воспоминаниям Агнеты. Тот факт, что он написал это именно тогда, когда мы развелись, по-настоящему трогает. Было фантастично сыграть эту песню перед публикой, потому что я могла передать заложенное в ней чувство. При этом я не испытывала неприятных ощущений. Это была смесь из того, что чувствовала я, что чувствовал Бьорн, но также и того, через что прошли Бенни и Фрида. Бьорн же по поводу того, что песню о разводе будет петь его бывшая жена, вообще не беспокоился. Он всегда заявлял, что песня на 90% художественный вымысел. Тем не менее, публика все равно восприняла песню как личную трагедию певицы. Масло в огонь подлил и клип, снятый Лассе Хальстрёмом. На видео Агнета напоминала непривычную улыбчивую поп-диву, а несчастную усталую женщину с синими тенями вокруг глаз, которая явно не вписывается в радостную, веселящуюся троицу остальных участников. Агнета до сих пор считает «The Dinner Takes It All» лучшей песней Абба, а также лучшей своей вокальной работой. The winner takes it all. В 1982 году история Абба как группы закончится. Хотя они еще успеют выпустить альбом The Visitors, возможно, самый лучший в их творчестве. К этому времени Бенни и Фрида также разведутся, и с этих пор увидеть всю четверку вместе становится проблематично. После распада группы Агнета выпустила несколько дисков, она попробовала создать семью с врачом Томасом Сонненфельдом, но разошлась с ним в 1993 году, после чего уединилась на своей вилле на острове Экеро в пригороде Стокгольма. Там она предается занятиям по системе йогов, увлекается астрологией,
содержит несколько рысаков в собственной конюшне и совершает по утрам длительные верховые и пешие прогулки. У Фриды в автомобильной катастрофе погибла дочь Лис Лот. После долгой болезни скончался ее второй муж, князь Рутца Реус фон Плауэн. Сама Фрида стала активным борцом за защиту окружающей среды. Куда удачнее сложилась жизнь Бьорна и Бенни. Оба снова женились, обзавелись детьми, основали компании и всячески способствуют молодым талантам. Именно к ним с просьбой о сотрудничестве обратилась еще в 1989 году англичанка-продюсер Джуди Креймер, у которой родилась идея создания спектакля на основе песен группы. Премьера «Мамма Мия» состоялась 6 мая 1999 года в 25-ю годовщину шведской победы при Ватерлоу и стала прологом невероятного успеха мюзикла. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for a dance. О группе ABBA ничего не было слышно до самого 2016 года. Только в честь юбилея музыкального коллектива, которому бы могло исполниться 50 лет, исполнители организовали большой юбилейный концерт. А в 2019 году ABBA объявила о своем воссоединении. Это было очень неожиданной новостью. Исполнители отметили, что совсем скоро они презентуют новые треки всему миру. И в 2021 году ABBA по-настоящему удивили поклонников. Музыканты представили альбом спустя 40 лет творческого перерыва, но в октябре было объявлено, что ABBA навсегда распадается. В 2022 году, впервые за 36 лет, участники собрались вместе на премьере голографического шоу. Тогда же Андерсон заявил, что после этого ничего не будет, подтвердив, что этот проект станет последним, в котором ABBA будут сотрудничать как группа. На мой взгляд, ABBA и ее композиции не имеют срока годности. Число просмотров видеоклипов группы продолжает увеличиваться, что еще раз говорит о том, что ABBA не просто группа 70-х годов, а настоящий музыкальный идол того времени. Этот коллектив внес большой вклад в развитие музыки. Каждый из участников, несмотря на свой возраст, имеет страницу в Instagram, где можно познакомиться с их последними новостями. So when you're near me, darling, can't you hear